Сюда бы он долетел, вот сюда, в Платонске уже нашей не было бы. В населенные пункты будут установлены контрольно-пропускные пункты, нести в них будут службы представителей силовых структур. Нам просто жалко свою уютную, комфортную жизнь, которой какие-то русские вас спустя 8 лет посмели лишить. Период недожития каждого убитого в среднем около 40 лет. Это что, до 80 все должны дожить? Серьезно? От вам три рожка, остальное добудете в бою. Сєєнної Штаты продолжают нагнетать конфронтацию. Секретна служба США показала свою несостоятельність, і весь мир над этим сміється. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму youtube каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхні антикринжатини і перепису того яким боляче, як вони страждають від свіжих прильотів? Ви не забувайте лишити нам подобайку і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Курбановай, бо сьогодні ми вам покажемо таке. На Росії знову неспокійно. А хто з нами давно, той знає, що я ще понад рік тому пророкувала, що до Росіян почне долітати, долітати в абсолютно різні регіони, і це будуть НПЗ воєнно-промисловий комплекс, і не тільки, як тільки ми зможемо наростити свої сили, створити безпілотники і не тільки так в них і буде палати, і це ми ще не дочекалися американської згоди використовувати, зокрема і їхнє озброєння. Тож ми зібрали усі. Найпрекрасніші, найчудовіші, найпалаючі кадри сьогоднішнього дня. І що відбувалось за паребріком? Если <му> бы сюда да, он та онлітів сюди, платунські вже наше не було б. Вся наша воздушка лежит. Три дома вообще без всего. Ну тут, короче, жопа в ГРП Повыбивала двери. А, ну она и трубу Гасилич разорвала, вот она труба наша полностью лежит. Вот он прилет был. Короче, вот такая ситуация. В РП окна, в двери повылетали, оборудование целое. Никого Там, нет пострадавших, ребят. Слава господи. тебе, Господи. Забрежки высокая, и низкое закрыли. Rep, é graça, mãe, rep 23 июля ограничиваем доступ в 14 населенных пунктов Белгородской области, где оперативная ситуация крайне складывается крайне сложной. Что значит ограничить въезд? На въездах в села, в населенные пункты будут установлены контрольно-пропускные пункты, нести в них будут службы представителей силовых структур. Мы построим, поставим бетонные модульные укрытия для обеспечения безопасности тех, кто будет нести службу. Въезд общественного транспорта, в том числе такси в эти населенные пункты, будет запрещен. Банди сьогодні, звісно, теж вийшла на свої робочі місця. З одного боку, нічого особливого, ми вже все це чули. З іншого боку, безкінечно вони переконують свого глядача в своїй правоті і в тому, що тільки вони знають істину. А ще тільки вони вміють аналізувати як світову геополітику, так і ситуацію на фронтах. Понад два роки вони розповідають про те, як увесь світ з ними бореться. А они два года перемогают. Только результат, как то казав классик, все ж таки на табло. А, а вечером, когда 8 лет, лет Горловка и Синоватая просыпались и засыпали под эти звуки? не, ничего, нормально было. Карту не публиковали просто, да? От тогда все было хорошо. Тогда всем было хорошо. У всех были свои проблемы, были свои заботы. Отпуск, курорт, дети. Все было у вас. Все было классно и круто. И когда вас просто просили просто перестать стрелять... Отдайте этим людям возможность жить. 13 апреля 2014 года, день, когда началась война, когда ваш украинский морпех, вопреки приказу, первым выстрелил, нарушив приказ. А 14-го Турчинов АТО объявил. И уже тогда не танки пошли, которые люди голыми руками с иконами останавливали. А уже полетела артиллерия, которую ты уже ничем там не перехватишь. И вот началась война а у вас все было хорошо. У вас были вечеринки, у вас там все, все было. Вот все то было, о чем вы сейчас по большому -то счету и сожалеете. Вы не жалеете о том, что к вам пришла там, да, за что-то расплата или возмездие. Вам просто жалко свою уютную, комфортную жизнь, которой какие-то русские вас спустя 8 лет посмели лишить только потому, что вы не могли остановить свою собственную власть и заставить ее перестать стрелять по этим людям. Вы сейчас своих детей считаете. А наших детей вы считали? Наших детей вы считали? Вы их вообще, личинки колорадов вы их называли. И хихикали, и рисовали мишеньки. И ничего нормально было, детей своих воспитывали в ненависти к русским. Сейчас вон бегают пацанята по 8, по 10 лет, показывают и поют «Слава Украине», а там дальше нехорошее... Уважаемые коллеги, Североатлантическому альянсу уже мало той войны, которую он развязал против России руками незаконной власти в Киеве, мало ему и всего пространства ОБСЕ. Разрушив практически до основания основополагающие договоренности в сфере контроля над вооружениями, Соединенные Штаты продолжают нагнетать конфронтацию. На днях на саммите в Вашингтоне лидеры стран Альянса затвердили свои претензии на главенствующую роль не только в Евроатлантике, но и в Азиатско-Тихоокеанском регионе. Кто гибнет на этой войне сегодня? Больше всего среди ее жертв людей в возрасте от 30 до 40 лет. Період недожиття кожного убитого в середньому около 40 лет. Що, до 80-ті всі дождя дожити, серйозно? Ладно, хорошо. А знаєте, де справжнє життя росіян? Ні, ні, звісно, не в їхньому телеку. Не те, що розповідають в теплих, ошатних і дуже дорогих пропагандистських студіях. Правда, вона завжди у соціальних мережах, тому що там життя росіян без купюр. Там, те, що не вигадується і не намагається вони це якось все прикрасити і подати по особливому. Ні, всю жесть, все дніще свого життя. Вони саме там спочатку самі фільмують, а потім викладають. Тож, власне, і ми, як і завжди, зробили неймовірну підбірку з соціальних мереж росіян. Уважаемый Владимир Володимирович. Обращаюсь к вам як. Как... бывший участник СВО 114 бригады 11 полка Шторм З воинской части 42038 Южный округ народной милиции ДНР. Скажите, пожалуйста, почему я, как участник СВО, имеющий ранение, должен бегать по всем структурам, обивая пороги, выпрашивать свои положенные выплаты. Когда мы приехали в Ростов-на-Дону, нам в самолетах выдали контракт. Мы его подписали. В контракте было четко указано зарплата в 205 тысяч рублей, выплата по ранению 3 миллиона рублей, в случае гибели, смерти участника боевых действий Родным и близким выплачивается единовременная выплата в размере 5 миллионов рублей. Так вот, скажу так, на моих глазах лично погибали товарищи, их убивали. Родители узнавали за своих родных и близких, но им приходил отказ, что человек пропал без вести. Мы штурмовали Авдеевское направление Донецкой Народной Республики, так называемый поселок Красногоровка. Не помню точное количество людей, сколько нас туда зашло, но с моего подразделения, с моей первой штурмовой роты Z, вышло 32 человека, в основном раненые. Обмундирование никакое, все старое. Оружие дают только винтовки Мосина. Боеприпасов нету, как нам говорил командир воинской части. Вот вам три рожка, остальное будете в бою. Скажите, пожалуйста, за что мы заслужили такое отношение к нам? Вот он, братишка, видите? Он даже по-русски не разговаривает, а за нас Раша ебет тут всех хохлов. Вот так вот. My name is Ivan. My name is Россия, мощь! Он из ланки мощь! Раша, муж, мужик. Гуд, Раша, да? Russia. Скажи, хохлов всех ломать будем. Хохлы кто, хохлы? Хохлы Don't кто? <laughs> да, брат, <связь> <связь> не понимаешь меня. И я тебя не понимаю. Победа будет за нами. А, я буддист. Из буддист. От души мои, из буддиста. Из буддиста. Вот так, да, хохлы, бойтесь. У нас yeah. вот yeah. уже русские Russia, парни good. приезжают. Good Раша гуд, вот так вот, слышали все? Спасибо, брат. От души, что с нами, братишка. Спасибо. Чудные дела твои, боже мой. В Питере нет другого места, где в волейбол играть. Пляжный. Кроме как на площади у Синего дворца. Россию не понять, это точно. Отряды Путина. Обращаемся к Трампу. Вы чудом избежали смертельного выстрела. Обратитесь к Путину. Наша ФСО очень хорошая. У вас не такая хорошая служба охраны, а Путин никогда вам не откажет и даст вам, может быть, человечка сюда, который научил бы вашу охрану. Ваша охрана не может работать. Наше ФСО ⁇ лучшее ФСО. И, конечно, они бы помогли Трампу. Господин Трамп, я хочу вам сказать, что в Путинском ФСО есть люди, которые прошли все горячие точки, которые имеют опыт защиты. От оружейных выстрелов, от гранатных бросков, от всего. Ваше же меньшинство просто защищает свою нижнюю часть. Поэтому вся надежда только на наше ФСО. Обратитесь к Путину и не пожалеете об этом. Секретная служба США показала свою несостоятельность. И весь мир над этим смеется. Обратитесь к нам, к нашему Путину. Мы вас защитим. Наш президент лучший в мире. Обратитесь, пожалуйста, к нему. Он всегда всем поможет. Ну все, я установила видеорегистратор. Только единственное, я не могу нигде найти, куда это воткнуть, прикуриватель где. Сейчас капот открою. В Ростове мужики отдыхали на берегу, но тут откуда ни возьмись проплыл круизный лайнер. Мужики должны были заподозрить неладное, когда вода начала резко отступать от берега. Это признак большой волны, которая через несколько секунд накрыла весь пикник. Далі, звісно, буде. Допоки існує Російська Федерація, допоки вони будуть продовжувати свою повномасштабну війну і наступ на нас. В них буде палати і горіти щоденно. А отже, мої друзі, незабаром з вами знову побачимось. Не забувайте лишати нам вподобайку, обов'язково підписуйтесь на YouTube, канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну.